Здесь не только 128-я бригада, здесь э, разные подразделения. Здесь 15-я горная пехотная, здесь и 128-я, здесь и другие части, которые дислоцируются, которые находятся э, по всей Украине. Единственное, у нас такое получилось собрать тех, кто сейчас проживает на Закарпатье. Э, массовость такая была посягнута тем, что у нас мы позвали практически со всех э, районов, с отдаленных э, сел, с отдаленных э, городов. Всех ребят, которые были под Дебальцами, которые воевали и которых чуть-чуть э, подзабыли. Но мы, э, военное братство, которое прошли через эту войну, мы их помним и никогда не будем забывать. Для того, чтобы как-то показать свою память, будет проходить здесь награждение э, так называемым дебальцевским крестом, это медаль, э, волонтерская медаль, за то, что ребята. Ну, появлялись подвальцев все что проходило оно проходило знаете как через сердце через душу и оставило неизгладимый след конечно же рассказывать можно и долго и одновременно ничего нельзя потому что не то что нельзя это как-то это одновременно личностное и общее это те люди которые прошли через бой которые были рядом которые выжили вернулись нам всем есть что вспомнить при этом, вроде бы, как бы, рассказать даже нечего. Это было очень тяжело, это была холодная зима, которая была очень жаркой, которая прошла так и снарядами, и разрывами. Мы собрали, пытаемся собрать всех ребят, которые здесь есть, это потому что прекрасно понимаем, что мы все равны. Нету никакой разницы между стрелком механизированного подразделения или наводчик, с, наводчиком с артиллерией, или механиком, или водителем какой-нибудь машины, грузовой. Кто-то думает, что это легко, а настоящие бойцы прекрасно знают, что просто так привести боеприпасы, вести тонны боеприпасов на дневую, которая находится под обстрелом, это тоже нужно быть героем. Саме таке, що мені запам'яталося, це ми за, ну, ночі зайняли вогневу позицію, а коли зранку розвиднілося все, то казалося, що це був город, людський город. І вийшла бабушка і ну, плаче, каже: от ену кількість років назад». Каже, була Друга світова війна. Каже. І е, такі самі події каже, розгорталися в нас на городі. Тільки каже, стояли танки, ну ми були артилеристи, артилерія стояла. Тобто, ну, е, вона плаче, от, якісь такі відчуття були, що коли мені колись в дитинстві розказували, що таке війна, я просто ну, от, з фільмів представляв, що таке війна. А от тоді якось так мене захопило, що аж досі ну, не виходить з голови. Оця історія. Найстрашніше це було після. Нового року в 2015 році. Ну, там була така нерозбериха, що просто, що найстрашніше було, це ми не розуміли, де наші війська, а де противник. І от це б умовлювало тим, що було різно багато таких проблем, які нам заважали і працювати, і виконувати свої завдання. От тоді було так. Не страшно було, ну просто як би вам сказати, неприємно не розібратися було. Я взагалі не думав, навіть ну е, так обставини сталися, що дійсно е, був вимушений і рішення такі приймати і рішати. От мені, наприклад, 25 років, а вирішувати е, за хлопців, яким по 40 по 50 років. Ну цей захід, я ж кажу, перш, перш за все, це для мене е, відзначає зустріч е, з друзями про те, що потім е, наступне, це те, що люди не забувають нас. Е, Підтримують, віддають якусь пошану і ну, якби разом з нами, тобто, що ми не єдині там.